храпите ночью, лучшее средство – это заклеить рот. Я не шучу. Если вы храпите ночью, это говорит о том, что ваш язык находится не в физиологичном положении. Когда мы не едим, не говорим, 2/3 языка должны располагаться на верхнем небе. Вот так. Если человек храпит, это несет такие последствия, как повышение артериального давления, обессушивание организма, апноэ, задержки дыхания во сне. Там очень-очень много проблем. Давайте я покажу вам упражнение, которое может в том числе снизить эту проблему. Сначала нужно подсокать, хорошо присасывая язык к верхнему небу. Затем цокнуть и оставить язык наверху, получится вот так. Удерживая это положение, открываем рот. И чем чаще вы будете делать, тем быстрее переобучите свою нервную систему.